Как зарегистрировать автомобиль, как снять с учета, как пройти техосмотр или заменить талон техосмотра. Ваш автомобиль эвакуировали, как найти пропавшую машину. Адреса и телефоны отделов ГИБДД Москвы и Московской области и другая полезная информация для автомобилистов на сайте gibdd.cn. Экзамен ГИБДД. Правила дорожного движения видео. Правила дорожного движения аудио на сайте gibdd.cn.